Тихие улицы села не предсказывают бурную жизнь активистки, но именно здесь формируются принципы, которые потом становятся делом всей жизни. Мама! Привет! Привет, доченька. Как дела? Хорошо. На чем приехала? Коллега подвез. Вышло такой на улице холод. Хорошо. Катя где? Катя, она осталась дома, пойдет на репетицию. Ее пригласили, будет ведущей на линейке, посвященной гагаузскому языку. Пойдет туда. Хорошо. Все звонит мне, как одеться. Говорю, одевайся очень хорошо, на улице очень холодно. Что делаешь? И что делаю? Вот дома. Да, все, заходит. Май, заходи. Захожу. Позавтракала дома? Как? Нет, мама даже не успела, так рано, быстро встала и быстро прибежала. Мама, этот цветок вот туда вот на подоконник поставь, очень красиво, спаливать душу. Что я очень красивый У меня нет цветочек. времени. Мама купила вот этот хлеб. Сейчас позавтракаем. Лида была в детстве очень хорошей девочкой, послушной. Выполняла работу дома, помогала маме, папе, прошивала в огороде, помогала мне в садике. Была очень активной. Она была боевая, как и братья. Делала и работу и мужскую, и женскую. Я много времени проводила с мальчиками. Как-то вот вокруг нашими соседями тоже были дети, мальчики. Потом играли в войнушки. Была это любимая игра их, но я, конечно же, тоже принимала в этом участие. Я даже ученикам сейчас говорю, в детстве я играла в футбол. Будучи в университете, я играла в профессиональной команде в волейбол. Сейчас уже, конечно, ни на то, ни на это не хватает времени. Но активный вид деятельности помог мне в дальнейшем в жизни. И сейчас я могу и по дому многие вещи сделать сама. Одинаково воспитывались как мальчики, так и девочки. Не было, что она девочка или мальчик. Все вместе работали, делали общую работу. Были времена, мама ездила, была на заработке в Турции, мы с братом готовили, закатки делали, все убирали, то есть работали. Мы были приучены работать. Мама всегда говорила, а родители не должны говорить детям «делайте», а родители говорить должны «давайте вместе». Ну и у нас было это в семье, такая вот традиция, мы все вместе что-то делали. Мы провели счастливое детство, несмотря на то, что мы тогда много времени уделяли работе, труду, по хозяйству, в огороде, по дому. То есть это было... Такие были установлены правила, и мы их придерживались. Лида, я принесла чай, ты наливай, пока пойду за плацентой. Хорошо. Я уже поставила, мам, вилки здесь. Садись. Садись. Резать или ты ее порезал? Режь. Лопатка нужна? Ты была на работе? Мама была на работе, уроки провели, то мероприятие с ГГУ сделали, все это там писала, заполняла, что-то там делали. Куча таблиц, приказов писали. Хорошо, работа есть только. У папы взяла что? То, что боевая, ничего не боится, лидер везде и во всем. А у тебя что? Наверное, у тебя тоже лидер. И у меня, может, тоже лидер, потому что у нас с мужем не было такой. Если мы идем куда-то, он говорит, туда идем, все, идем. Не было, что я не пойду, я не хочу. Все, вместе туда. Прошу им вместе в огороде, на участке. Едем к нему в село, едем в Кишинев, куда надо. Мама тетась. Наша кухня очень вкусно готовит. Вот такое именно? Именно такое. Я детский сад и среднюю школу я окончила в селе Кангащик, в своем родном селе. После окончания 9 класса средней школы я поступила в лицейское звено, в теоретический лицей имени Гаврила Гайдаржи в муниципе Камрад. Там я проучилась еще 3 года. А после завершения лицея я решила поступить в Кишиневский государственный университет. И там я обучалась, тогда думала, какую же профессию выбрать, и решила, остановилась на специальности социальный ассистент. Тогда это, конечно, было что-то новенькое. Я сама даже не знала, что это и как, что это за специальность. Но вот поступила именно на эту специальность. Так посчастливилось мне, что я училась в румынской группе.
Это был такой вот новый опыт. Учителя нас очень уважали, всегда приводили нас в пример, говорили, вот, смотрите, они знают хорошо русский, но и насколько хорошо румынский. У нас были там, конечно, очень сложные предметы, философия, право, семейное право, трудовое право. Вернувшись в родное село, в родной регион, в Гагаузию, я, конечно же, не смогла найти работу именно по специальности. В то время это была, в принципе, новая специальность, и эту должность при Марии занимали не специалисты, а это в основном были учителя. Моя мама всю жизнь работала в детском саду. Конечно, у нее были знакомые в детском саду, и она предложила мне прийти работать в детском саду села. Тогда была такой вот интересный факт. Была вакантная должность директора. Ну, я говорю, ну и почему бы и нет? Я, помню, обратилась в управление образования Гагаузии и говорю, вот я хотела бы поработать или поступить в эту должность директора этого детского сада в селе Кангащик. Там, конечно, удивились, ой, вы такая сразу после университета и сразу директором, что-то новенькое такое, редко мы такое встречаем, таких вот, скажем, решительных. Ну, они мне предложили вначале поработать и воспитателем простым, и, то есть, скажем, дорастите до должности директора. Ну, я, естественно, согласилась, но места свободного не было. Но потом предложили мне пойти на работу, трудоустроиться, да, в детский сад муниципе Камрат, детский сад номер 9. И я, так как знала румынский язык, они мне предложили быть преподавателем румынского языка. Я с удовольствием согласилась. Тогда у меня уже была дочка, ей было 9 месяцев. Ее смотрели мои родители, помогали мне смотреть, папа, когда мама, когда какие-то родственники. Иногда дочку с собой забирала, были такие вот сложные моменты. Но все преодолели мы вместе с поддержкой моей семьи, моей дочки. Маленькая она была послушным ребенком. Также мне предложили еще работать преподавателем румынского языка в лицее Гайдаржи, в том лицее, который я успешно закончила. Было время, когда я работала вот на двух, совмещала. То есть основная моя работа была в 9-м детском саду и совмещала несколько часов у меня было в лицее Гайдаржи. Там я преподавала в начальных классах румынский язык. На протяжении вообще педагогической деятельности. В 2015 году я приняла участие в конкурсе «Учитель года», «Воспитатель года». Я выиграла первое место после бессонных ночей, потому что необходимо было готовиться к следующему этапу, который проходил в Кишиневе. Я рано утром, мы поехали в дождливую, очень ветреную погоду. Мне необходимо было присутствовать на этапе этого конкурса в Кишиневе. Я провела открытое занятие в абсолютно чужой группе, в чужом детском саду в Кишиневе. Занятие по румынскому языку. Я получила тему этого занятия за день. И необходимо было вот за ночь подготовиться к этому занятию, провести занятие, а потом еще один этап был. Необходимо было представить домашнее задание во имя будущего, то есть что из своей деятельности, такое вот свое видение об этом. Ну, я, конечно, это тоже прошла. Я вошла в 6 лучших в этой области среди конкурсантов. Ну, и так вот, скажем, тоже одна из важных страниц в моей жизни, в моей карьере, в педагогической деятельности. В 2019 году я ушла с детского сада, начала работать в Главном управлении образования Гагаузии, главным специалистом в области дошкольного образования, раннего образования. Я вместе с моей коллегой на протяжении этих лет курируем образовательную деятельность в 56 учреждениях раннего образования Гагаузии. Лидия была той, кто шел первой. Кто не боялся задавать вопросы, кто знал.
равные права начинаются с равного участия. Будучи педагогом, была всегда заинтересована в реализации различных проектов. Я приняла участие в программе, которую реализовывала организация ЧПД, Центрul Parteneriat pentru Dezvoltare. Я приняла участие в различных обучающих семинарах, тренингах, а потом они предложили написать проект и реализовать его, ну и, конечно, для своего населенного пункта. Это был проект по повышению доступа жителей села к публичным учреждениям населенного пункта. В рамках этого проекта были реализованы обучающие семинары для женщин нашего населенного пункта. И потом был реализован инфраструктурный проект, то есть была проложена в белом варианте участок дороги, который люди использовали после этого для того, чтобы водить своих детей в детский сад, в школу в безопасности. Европейские фонды дали ресурсы, но настоящие перемены рождались здесь, в доверии, в разговорах, в простом «а что, если попробовать?». Конечно, было сложно все реализовывать поэтапно, получить финансовые средства с проекта. Это было $2000 на то время. Но этого было, конечно, мало. Я тогда обратилась в наши местные органы власти, в исполком, тогда управление строительства. И я говорю, я просто здравствуйте, я хотела поговорить, и вот у меня вот такой вот проект, вот у меня столько-то денег уже есть, скажем, они нам выделяют эту сумму, но, конечно же, нужно еще. Но они мне тогда сказали, вы что, такая сумма, это всего лишь только заштопать какие-то ямки. Конечно, я такая расстроилась, говорю, боже, на самом деле, что можно реализовать? Но я не остановилась на этом. Они нам выделили для этого проекта, но не деньги. Конечно, было бы легче получить деньги, перечислить их в организацию, которая нам бы поставили бы щебень. Но было не так, было намного сложнее. Они нам сказали, мы вам можем выделить только из наших... То есть это было дизтопливо. Ой, я думаю, что же делать тогда? Тогда я даже потом думала, боже, я уже стала королевой бензоколонки. То есть мне нужно было пройти этот путь. Нужно было это дистопливо как-то получить, куда-то его реализовать, получить денежные средства, чтобы потом купить щебень. Этот путь я тоже с таким, конечно, трудом, то есть препятствиями, я даже не знала. То есть говорят, если вы берете в это время это дистопливо, оно столько-то весит, оно в том-то, в этом. То есть это все пришлось изучить. Вот этот процесс такой вот, скажем, с препятствиями, с преградами тоже был реализован. После того, как я приняла участие в проекте, реализованном Центрul Parteneriat pentru Dezvoltare. Потом они объявили другой проект через 2 года, в 2016 году. Тогда мама реализовала она проект, она его написала, а я была ее ментором. У них было такое условие, участница должна была найти ментора. Я была ментором. В рамках этого проекта была оборудована группа для детей старшего возраста, и также были приобретены игрушки Мария Монтессори, деревянные качественные игрушки. Это был такой очень необычный проект. Там было много участниц, но одна единственная только реализовала такой проект. Директора проекта, они даже были удивлены, и было даже сложно в то время где-то приобрести такие вот игрушки. То есть долго находились в поисках, чтобы приобрести эти качественные игрушки. Также родители тоже внесли свой вклад. На их денежные средства был приобретен большой, огромный ковер для этой вот группы. И сейчас также дети могут пользоваться, играть этими необычными игрушками, которые у нас в Гагаузии, по крайней мере, нет ни в одном детском саду такие игрушки. Также для своего населенного пункта, в котором я родилась, прожила, в котором живут мои родители и в целом уважаемые жители нашего села, был реализован проект. Я написала проект на румынском языке, и по завершению этого проекта была приобретена музыкальная аппаратура для Дома культуры. И сейчас, в настоящее время, работники Дома культуры активно используют эту аппаратуру, и наши праздники проходят веселее, интереснее. И в рамках проекта были организованы также 2 фестиваля, которые были запланированы и организованы. И сейчас о нашем селе знают больше. И в наше село могут приезжать и другие представители населенных пунктов для того, чтобы принять участие в прекрасных праздниках.
Как говорится, место женщины не только на кухне. Это я еще в университетские годы услышала, наш педагог говорила, что если бы все время ее повторяю, надеюсь, она, скажем, разбудит желание женщины быть активнее, реализовываться, действовать. Если бы Бог на самом деле создал бы, либо определил бы место женщины только на кухне, Он дал бы ей металлические руки. А так как у нас и у женщин, и у мужчин одинаковые руки, поэтому мы должны быть равны. Женщины могут занимать высокие должности, посты и получать одинаковую заработную плату, если они делают ту же самую работу, как и мужчины. Естественно, много раз мужчины, к сожалению, порой и женщины того же мнения. То есть они говорят: зачем тебе надо? Это ж так сложно. Все-таки примаром должны быть мужчины. Директорами тех или иных организаций все-таки должны быть мужчины. Почему женщина должна? Для женщин это сложно, ты не справишься. Такие стереотипы есть, и их произносят не только мужчины, к сожалению. Но я считаю, что женщина тоже имеет право и должна действовать, чтобы быть наравне с мужчиной. Должна найти свое место и должна быть там, где она хочет. Не там, где кто-то продумал, кто-то думает, либо не там, где об этом говорят стереотипы. Женщина-лидер — это та, которая может за собой потянуть и другую группу, либо смотивировать и других женщин, продемонстрировать, что это возможно, что необходимо только иметь желание. В 2015 году я баллотировалась в примары нашего села. Это после того, как я реализовала этот проект. В примары населенного пункта я, конечно, тогда не прошла. А потом в 2019 я баллотировалась только в советнице. Я вот была избрана в советнице. В 2023 году я баллотировалась и в примары, и в советнице. В примары я не прошла, только в советнице. На протяжении моего участия в предвыборных кампаниях, естественно, тоже сталкивалась с такой ситуацией. Во-первых, недоверие людей в женщинам. Я ходила сама, говорила с людьми лично, с жителями, с различными, с людьми. Они, конечно, тоже: ой, женщина, но тебе надо, это ж так сложно, это там должен мужчина. Это вот еще, к сожалению, в селах что есть? Когда мужчина примар, он там с любыми, и там за стаканом вина что-то решит, что-то там обсудит. Конечно, ой, женщина же такие вещи не сделает. Женщина не будет там в любой компании обсуждать там вечером после работы и так далее. Хотя я считаю, что это неправильно так думать. Женщина тоже имеет право и может быть успешным лидером населенного пункта, то есть успешным примаром или советницей. Я рада, что у нас намного больше советниц. В этом мандате у нас их 6, в предыдущем было меньше. С каждым годом все больше женщин-советниц в нашем населенном пункте. Это отрадно. Женщины тоже понимают, что почему бы и нет, мы тоже можем внести свой вклад, будучи советницей, в развитие нашего населенного пункта, в создании лучших условий для жителей нашего села. Я думаю, что это правильно. Пускай будет их больше, пускай и председатели. В предыдущем совете я была и председателем на многих заседаниях. Примаром не суждено было быть. Может быть, я еще попытаю свои силы, не знаю. Конечно, сейчас это сложнее. Много было, может быть, я проиграла, потому что были свои стереотипы, у людей были другие видения, у жителей нашего населенного пункта. Но я ни о чем не сожалею. Я и сейчас, даже если я в принципе, когда я реализовывала проекты, я не была советницей, не была примаром, я была просто жителем населенного пункта, и почему бы нет, если у меня была такая возможность реализовать этот проект. И сейчас я не примар, я советница, но я продолжаю, если есть какие-то возможности, помогать жителям нашего населенного пункта. Я еще являюсь волонтером в одной организации. Они тоже иногда предоставляют продуктовые пакеты, мы раздаем жителям. Либо у нас есть и сейчас,
самый, кто обращается, мы можем представлять инвалидные коляски. Может, это не самая лучшая помощь, но люди иногда нуждаются и тоже просят, скажем так, и благодарят за и это небольшое содействие, эту помощь. Я горжусь своей дочерью, то, что она как бы достигла своей цели, выучилась, как бы закончила высшее образование, потом пришла, работала, устроилась на работу вовремя и продолжает по сей день свою работу и как бы повысила свой имидж. И я за это очень горжусь. Она продолжает не ради славы, ради будущего, в котором женщина может быть кем захочет и быть услышанной. Самое главное – это говорить. Остальное – вопрос времени.